Никого нет в этой жизни, кому стоит доверять. Ни родные, ни любимый, всем вокруг на все плевать. Как же хочется кричать. Помню, бабушка родная говорила мне всегда: с твоим ангельским сердечком будет трудно, внучка, жить. Ты доверчива, ранима, добрая твоя душа. В этом мире так нельзя. Не оценят, а раздавят. Ты поплачешь и опять всем начнешь им доверять.